Если ваш слуховой аппарат издает свист, проверьте, правильно ли вставлен вкладыш слухового аппарата. Если он вставлен не до конца, тогда звук будет выходить, аппарат будет свистеть. Для этого нужно правильно установить, чтобы оно плотно прилегало и закрывал весь слуховой проход. Если по каким-то причинам аппарат продолжает свистеть, проверьте серный фильтр. Может быть, он забился. Может быть, вы перепутали правый и левый. Такое тоже бывает. Если ресивер смотрит в эту сторону, значит и одевать его нужно на левое ухо. Некоторые пациенты насильно перекручивают, и вот тогда ресивер и ломается. Пожалуйста, будьте очень внимательными.